фрактальное сердце. Ты злишься и ревнуешь, что я отдала часть сердца другому, и другим ты не согласен. Ты хочешь мое сердце целиком. Как я тебя понимаю? Я злюсь и ревную тебя. Я вижу, что ты раздал почти все свое сердце другим, а я не согласна на часть. Я хочу его целиком. А ты не понимаешь меня. Сердце нельзя разделить и поделить или раздать. Живое неделимо. Оно фрактал. И если я открываю и дарю тебе свое сердце, то только целиком и полностью. Иначе оно не сможет жить. И если ты открываешь и даришь мне свое сердце, то только полностью и целиком. Этот семилепестковый лотос не может стать четырех- или трехлепестковым. Иначе это будет уже не он. Иначе это уже будет не он. Наш разум и его обиды друг на друга плоской тонкой щепкой выстраиваются вокруг живого лотоса сердца, силясь воссоздать его жизнь в себе, чтобы понять и перевести на свой язык. Но как же далека эта кучка кудрявящейся щепы от живого цветка. Меон — небытие, фрактальное сердце, живой цветок, фрактальное сердце.